то, что мы имеем сейчас, результат того, что у нас было раньше. Я вам не завидую. Во время своего президентства Виктор Федорович усердно работал. Работал на благо семьи. Все в дом, как говорится. А чем больше дом, тем больше всего и семья счастлива, и батон золотой. На благо своей семьи Янукович, как оказалось, работал под чутким руководством президента России. Треба, мне кажется, разуметь психологию, прежде всего, пана Путина. Для него Янукович – это не больше, чем дребный агент. Потребуя дороже. Только в секретных материалах вы получите доказательства КГБшного прошлого Януковича и узнаете, почему Виктор Федорович продал свою страну Владимиру Владимировичу. КГБ, Комитет Державной безопасности. Это Владимир Бойко, украинский журналист, который первый выяснил, что Виктор Янукович в молодости дважды был осужден. Довидался я про это за достаточно драматичных на той момент для меня обставин, за низку публикаций про деятельность донецких податківців и прокуроров, Мене вирішили правчити і надягнули наручники прямо в редакції Донецької газети Салон Дона і Баса. Іронія судьби, за свободу слова, донецька система правосуддя випустила в мір страшний свій секрет в ізоляторі тимчасового тримання, куди мене доставили. Я познайомився з цікавими людьми, і сусід по камері розповів про те, що донецький губернатор насправді мав колись судимості. Він входив в злочинного групування. после того, як журналіст вийшов на свободу і публікував сенсаційне розоблачення. Система запанікувала. Дійсно, епізод викликав інформаційний ну, вибух. Від мене домагалися люди з Атучення Януковича написати спростування. Мені наводили докази того, що такого не було і бути не могло. Зокрема, фотографію зроблено в 1974 році в Монако, де Віктор Янукович молодий. Усміхнений з газетою в руці, де була дата, начебто представляв радянський союз на автоперегонах легендарних. Лише згодом я довідався, що якраз в тому році, в 1974 році. Таких автоперегоднів в принципі не було через енергетичну кризу. Перший раз, ще не совершеннолетнього Віктора Януковича признали виновним в розбої і ограбленні. Прийнято вважати, що перший раз Янукович сів за шапки. Ну деле не за шапки, а за часи. Чи навряд можна дорікати людині тим, що колись вона ось забрала години? До речі, він шапки знімав, він години. забрав годинник. Забрав годинник у потерпілого за що був перший раз засуджений. Через год после освобождения Януковича сажают вторично. На сей раз за избиение. За фабулой криминальной справы Янукович влаштував пьяну бійку возле біля певного ларька. Но удивительным образом вскоре после освобождения судимости с него снимают. Когда криминальные истории вылазят наружу, Януковичу не остается ничего другого, как признать, ходки на зону так и были. Осенью 2002-го кандидат премьер министр Янукович сообщает о своих судимостях. После этого украинцам начинают убеждать, судимости аннулированы, а Янукович без вины виноватый. В 2002 году журналистов свозили на родину премьер Януковича В Янакиева. Нашли соучастников, свидетелей и даже судей. И те активно убеждали журналистов, что Янукович на самом деле не виноват. В первом случае Виктор Федорович благородно спас друга и взял на себя не свою вину. Об этом свидетельствует Юрий Целовальский, тот самый друг. Перед тем как сажать, следователя, говорит, да вы как-то ж делаете, чтобы Витя мол, молодой, малолетка ему дадут мало. Я его попросил. Я говорю, Витя, ну да, я только женился, у меня 6 месяцев дитю было, Вот, мне 26. Я говорю, Виктор, ты потяни на себя. В апелляционном суде Донецка тогда журналистов убеждали, что Янукович не виноват, потому что не бил и вещи не отбирал, а просто наблюдал. Взгидно до постановы президии потерпел Зі своєю співмешканкою Бозих, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, 29 жовтня 1967 року зустрівся з засудженим Цілковським Масловим та Януковичем. Засуджений Целковский, а потом масло побили потерпелого Савенко, а потом забрали деякі его особисті речи. Что касается второй судимости, то там Янукович тоже не виноват, так как избил человека, защищая прекрасную даму. И тут нашелся живой свидетель. Были в это время, а он уже с земляным, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете как. Начал приставать к этой девушке. Вот. Виктор Подошел к Гена, Прекрати все ты понял. А он, да я тебе с кулаками. Ну, Виктор его толканул, он упал. Однако, буквально через два года Украину шокирует новое разоблачение. Документы о снятии судимости С Януковича. Подделка. В 2005 году прокуратура Донецкой области возбуждает криминальное дело по факту подделки документов. На решение о снятии судимостей, датированным 1978 годом, подпись секретаря, которой на то время было 7 лет. Поддельные документы в Украину пришли из Москвы. Что обещал за это Янукович своим московским друзьям, до сих пор секрет. Все настоящие документы просто испарились. Дела заключенного Януковича исчезли как с судебных архивов, так и с тюремных. Но позже все же всплывают некоторые детали официальной версии судимости Януковича. Стало известно, что первый срок он мотал в Кременчугской колонии для несовершеннолетних, а второй – в Янакиевском СИЗО. Бывший начальник той самой Кременчугской колонии фактически подтверждает эту информацию. Не хочу об этом говорить. Это не незачем сейчас говорить. Сейчас этих людей снят того. Никто не имеет права этого вспоминать. Этот человек, вор со стажем, говорит, что сидел с Януковичем в Янакьево. Я его вспомнил. Когда он стал премьер-министром, но подавился, я говорю, о, дружок, ты мы же с тобой вместе и срок тянул. Мужчина утверждает, что Януковича в тюрьме уважали только в кабинете администрации тюрьмы. Он тут по-любому будет с администрацией. Почему? Потому что он не есть Были такие Слушай, що опускали? Опускали, в сумислі одівали і відправляли до дівочів. Неужели Янукович затрудничав з адміністрацією колонії? В місцях позбавлення волі Янукович встановив тісні контакти з можливо офіцерами КГБ, можливо, з іншими спецслужбами, зокрема міліцейськими. Не секрет, що в усіх місцях позбавлення волі активно діємо. Ведеться робота по вербуванню ув'язнених, вони схиляються до співпраці з адміністрацією, і е, сам факт того, що він достатково вийшов, е, свідчить на пористь такого припущення. В тюрмі молодой Янукович був завірбован в КГБ. Ніякі родичі не могли б допомогти, а тим більше не могли б прохати обласний суд переглянути вироки з явно надуманих підстав, якби не було міцної підтримки. Ви Такому грізному органі, яким був тоді КГБ, Сотрудничество з КГБ на самом ділі об'ясняє в біографії Януковича очі багато. І напевно в Москві знали справжню біографію донецького губернатора. Так от питання: а чи не було шантажу? было в Как бывший осужденный в советское время мог поступить в институт с военной кафедрой, если в училище его арестовывали просто на занятиях? Трех забирали их, забрали из да, в том числе Янукович. После института Янукович вступил в КПСС и стремительно пошел вверх по карьерной лестнице. В 2010-м он стал президентом и про судимости вспоминал нечасто и неконкретно. В 70 году я попал в тюрьму. В 72 году она меня ждала, освободился. И сразу после этого, там, через два месяца, женился. Россия решила поставить на Януковича только из-за его криминального прошлого. Настоящие дела, где подробно описаны все преступления молодого Януковича, наверняка находятся в Кремле. Крымский Аксенов, лидер сепаратистов Южной Осетии Кухойта, дважды судимый Янукович. Этих козлов! Путіну по сусідству не нужны настоящие політики. Йому нужны маріонетки, которых легко покупать і легко шантажувати. Він э, входив в злочинне угруповання Інаківське. Туди входило э, з двох людини відомих: це сам Янукович і недавній міністр агропромполітики Присяжу. Безпосереднім куратором цих людей був е також відомий діяч е на прізвиська Юра Янакіївський. А так би мовити, хресним батьком Януковича, який вів за рукою в цей світ, е був Анатолій Зуєв. Е Толік Зуй, відома людина в Єнакієму, Толік Зуй живе зараз в Москві. І наскільки я знаю, він не тільки є кумом Януковича, але і підтримує е достатньо тісні контакти з. спецслужбами Российской Федерации. И самый вин выступал э, посередником между Януковичем и э, спецслужбами России. Самые основные политические решения президента Януковича были пророссийскими. Харьковскими соглашениями Янукович фактически начал сливать Крым. Потом был закон про официальный статус региональных языков. Минимальное финансирование вооруженных сил Украины и ликвидации в СБУ отдела, который занимался поимкой русских шпионов, тоже кремлевские таблетки. Президент Украины и его окружение последние годы сосредоточенно разворовывали страну. Политические решения за украинского президента принимал русский. А сам Виктор Федорович жив только до тех пор, пока нужен Путину. Я жив. Но большой потребности у Путина в бывшем зэке уже нет. Поэтому вскоре трансляции из Ростова могут прерваться.